Эта коллекция родилась не в один день. Она началась с ожидания короткой галисийской весны, того редкого времени, когда эти цветы вообще появляются. Я искала их в лесу и у океана, отбирала самые хрупкие, самые живые, сохраняла их форму, сушила, а потом долго выстраивала композицию и искала тот самый оттенок, которым останется не просто цвет, а само ощущение этого места. Мне было важно сохранить не отдельные цветы, а характер весны Галисии, тихой, редкой, наполненной воздухом, светом и ветром. Так родилась коллекция «Цветы Галисии. Лес и океан».